в страхе, почему так тихо. Давайте 50 на 50 мы сейчас едем. Ну, судьба распорядится с нами сказать пока, или мы еще поживем. кушать привезу сегодня привезу во время э, через э, 20 минут 20 минут 20 20 минут будьте здесь будьте здесь да нет не в 2 часа 20 минут сейчас я приеду и привезу вам сейчас я приеду и приеду хорошо будьте здесь с днем рождения поздравили, да? да. Серый пусть тут лежит. Да я же тоже будет поднимать настроение. А мои вот нарисовали, видишь, тоже вожу. Да. Синиц. Фактически есть районы, которые забамбливают. А весь остальной Харьков держат в напряжении, потому что летит хаотически, куда попало. И вот этот вот дом слева, видишь? Вот завод вот этот. Вот, вот завод, этот. завод справа. Вот, тут. вот дом слева. Афига, вот смотри. Обалдеть, блин. Я в шоке. Ты через так хоть? Не, Серый, будет неудобно. У нас же ряд стоит сидений. Поэтому, надо, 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 да? да, поэтому лучше. Давай. Обалдеть, слушай. Слушай, да я уезжал, до потолка все было. Ну да, Фура пришла, вещи забрали. Это, наверное, ну, десятая часть того, что было. О, 30 на 300 человек, давай мы формируем с тобой в этот... Вон консервы, каша. И это что-то такое. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Три, шесть, ну три, восемнадцать. Ты разбираешься в памперсах. Ну вот. Экстра три капли, 20 штук, человек идет, сидит, лежит. Бог его знает. Да вот звонят все, ну уже человек 6 звонят, говорят, и на салтовке сильно, и в этот, куда мы сегодня поедем, сейчас ну, тоже повезем... Еду в бомбоубежище, говорит, что набежали люди, говорит, давайте сегодня выдачу не будем делать, а говорит, а раздадим все у нас на складе, это потому что страшно. Я понимаю. Тебе же надо, чтобы открыть жопу и мы чтобы жопы выдавали, поэтому я говорю, заедь туда. Ой. Я аж понял, я тебе поэтому и не даю, ты береги свои ногти, в наше время тяжелое попробую потом найти где-то где подстричься где маникюры серенький можешь помочь тут за твои то ногти мы не переживаем обязательно найти и вам спасибо беритесь и вам спасибо бережите себе хлебушек могу дать можно вы его видите роднулечка, видите, ну закончили. Я понял, я говорю, вы видите здесь его? Где? Наборчик. Хлеб. Да, хлебушек дал. Не, нема, можем хлебушек дать. Так а все уже. Кажу все уже. Все. Я кажу все, больше нема. Сейчас, секунду, подождите. Подождите. Нет, нет. на. Сколько 7, штук 5, вы привезли? 75 пакетов. 75 пакетов. И же 75 пробежали, да? Да. Не может откроть. Как это так? На какое количество 75? Я к вам претензий не имею, но вам что-то выделяют. Зачем ты меня снимаешь? Ну нахрена это делать. Да, так а кого? Кого? Ты когда Кто? Мне даешь, Подождите, парень, подойдет, слушайте, послушайте. послушайте. А это тоже проблема на самом деле, когда не хватает. Поверьте, мы переживаем. Нам ничего не а дают. Разу. Послушайте, нам да. ничего не дают. Так? Хорошо, Так вы тогда раз. давайте, и... послушайте, так тогда надо созваниваться, вы выяснять. Давайте послушайте. мы вам оставим номер телефона, да. вы соберете здесь людей, да. скажите, позвоните, скажите, я собрала, есть готово там 100 человек или 200. Да, вот, мы с вами договоримся на какое-то время, да. приедем сюда, вы соберете 200 человек и мы каждому раздадим. Знаете, всего... что будет потом? Придут 220 и будут вас ругать и нас опять. Это обратная сторона медали какого-то хера ездишь занимаешь отдаешь свои деньги приезжаешь и вот сюда есть не этот недовольный всегда а вот так выглядит э -э, я я знаешь, что-то такое вот посмотри, вот это осколки, которые разжигают асфальт, ты видишь? Вот это прилет. Масло надо? Да. Пойдем, пойдемте, пойдемте, пойдемте. Да, да, да. Нет, нет, нет. вот вот. Родник. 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 Я понял. На родник ходит. Так, все, было. Жестко, жопа. Мокрый жопа. Все будет хорошо. Мы их любим. Терпись. Термос. Горячей воды? Горячей воды набрать термос? Наберем. Сделаем. Я привезу. Эти abord... говорят, снаряд не прилетает два раза в одно и то же место. У меня товарищ дом. Все были в доме. И через два дня Через 30 метров прилетела. Но прилетела штука, которая еще по району разбросала э, мины. И саперы еще сутки разминировали все. А это Вот, вот где-то. Пиздец. Я когда-то тут в туалет ходил. Да. Как вы все уцелели? А вот так он отметил то, что все закончилось. И он выжил. Видите, шашлычок. Жизнь продолжается. Это мой друг. Здравствуйте, Сергей меня зовут. Нам там пришло сообщение, чтобы этот, вам э, подвести еду, гуманитарную помощь. Вам сейчас можно занести? Третий этаж. Третий этаж. Вся квартира, да? 3, Хорошо, все, Анатолий, идем. А во сколько людей да. там? У нас Л... Двое. Двое. И все. И третья собака. И собака. О, -о, О, как зовут? овчарку? Ричи? Ричи? Классно, да. да, идем. Да, идем сейчас. Давайте. осторожно. Это я. Вам не страшно? Такое. Нет. А что мне беспокоит? Мне беспокоит -то не о чем. А еда есть у вас? А? Еда есть у вас? Да, я бы не сказала, что очень, но так себе каждый день живем, ага. Вот это фанера, он сказал. Ну, он фанерой зашел. 147 тук-тук. А, о! -а -а. а -а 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 -а. Здравствуйте. Здравствуйте! Ну как вы? Ну, Думали, Победим! Думали? Так, Натя на вам в этот. Смотрите, тут чуток привезли, что на ну, этот. Ну, наковыряли. Да, я бы не надо, не, не надо. Чай пить приехали. Не-не-не, там нам же еще дальше двигаться. Шо вы, как вы? Ну когда жахнули, значит, у нас получилась эта квартира сверху. Оборвала батареи. За три дня заливала. А электричество есть? Электричество есть. А, обогреватель какой-нибудь? Есть. есть. да. Ну, берегите себя. Спасибо. Давайте, удачи вам. Жене привет и Ричи тоже. Спасибо. Да, до свидания. Я не знаю, как Киев, но Харька еще и коммунальники боги войны. Сегодня прилетела, на завтрашний день уже все убрали, почистили, как ничего и не было. Ну, видно только, что окна, все такое, Статишься. Я знаю. Ой, а вы сегодня читали, что на новых домах гуманитарку расстреляли? Ой. Слушай, у нас раз в неделю машину расстреливают. Просто... И что? И что? Вот. А? Мне людей жалко. И нам жалко. Ты думаешь, Я мы хотим? За то, что тварь, Алло. Алло так а что там я не понял, что прилетело где-то? Ну у нас тут вот, напротив дома тут рядышком по Поэтому мы там в подвальчике сидим. Ждем. Ну подвальчик там, не, вроде... -не, не, зря же Максик обустраивал hmm. подвальчик, да? Ну да, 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 да. Ну отлично, тогда, тогда у нас все замечательно, да? Все, где да. Давай сейчас три штуки. Да мы будем его держать. Вот 25 да? человека Давай, <плёк> сейчас Тематическая, да? Не знаешь. Стараемся хоть Даже в такое время, как-то веселее проводить время. музыка играет, масочки и так Шутки стараемся шутить постоянно. Ты тревога? да. Вы уже не реагуете. Тема, скажи, пожалуйста, сколько у нас сегодня? Готуємо три тисячі, коли кожний день буває що ще більше. Коли три, коли більше. А, так. Юлія. Юлія. Мені краще тут щось робити, щоб не, не чути, що робиться там. Я за все своє життя скільки супу і каші ще не готувала. Это каша. Я, мы с Луганска, он с женой, самое, 8 лет назад сюда переехал. Здесь работаем. Вот 8 лет, а я давай, говорю, что война давай. будет. А тут не на кухне, не только на этой кухне, еще на других я в ресторанах работал. Никто не верил. Ну, теперь все это почули на себе. А у вас было ощущение, что будет, да, война? Ну, мы там пережили это. И Поки Путін не умре, нічого не буде хорошого. Усім казали, що це неправда. Казала, що цього бути не може, бо Путін нормальна людина. Мені так казали. А тепер бачу, що вона ненормальна. Хай його червь возьміть. Все, Ну, Страшно, звісно, але що, куди діватися? Ми всі давали присягу на вірність з українською народою, тому страх ми відстаємо на потім. Уже потім будемо боятися. Спочатку ми виграємо війну, а потім уже вже будемо розмовляти за страх. Ось трохи солоденько. Супер, дякую. Каша, мясо семидесятка суп. и суп семидесятка, и сотка. Суп, мясо, каша. Сейчас я тебе дам на Спасибо. 200 человек этого. Так, это мясо семидесятка. Хлеба. Дырку видно? Что у вас, Аня, рассказывать? как дела? Потихонечку. Второй день тихо позавчера было громко. Привет. А кто боксом занимается? А правый боковой это что у нас? Пощечина? А ну сделай кулак. Стой. Вот. Вот этими костями бей. А ты чем вешь Вот, молодец. Да, красавчик. Давай, занимайся. Будешь как Ломаченко. Еще и левша, вообще красава. Я ж смотрю. Так у вас вообще хорома? Как в отеле, прямо. Да. Когда вначале было Но тут сейчас? за 200, конечно, все было не так хорошо. За 250. А сейчас на 100 человек, да, хоромы. Для роутер поступили, вообще молодцы. Да. да это мальчишки у нас тут. Красавцы. И тут еще, да? Да. да О, да, нет, здесь мальчишки. посвободнее немного. Привет. Ну тут в основном связить. Молочняк класс. Да, тут детский сад у нас. Здравствуйте. Здравствуйте. Это мы первый раз когда принесли мячик баскетбольный маленький сетку вывесили туда. Где начали баловаться. Да, во дворе. Ну маленький раз. Пистолет, начали смеяться, родители довольны все. Блин, Потом я пошел вообще. вытащил футбольный мяч. Все девочки мальчики все играли по барабану. Класс. Сейчас все мячи вытягивают сразу. Ну аккуратно. Сейчас неделю уж бакали очень жестко, а вообще не влазит. Да, на да, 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 Сейчас ну, прилеты блин. Вот Еще да. будет. Ну то есть ждем так все. Вот. Ну, да ну, точно долетает, а все ночью. Пошлите! Надо кормить дальше людей. Сюда прилетает постоянно. Так как музей будет, да? Я извиняюсь, поломаю его. Машинок жалко будет. Прикинь, люди жили, были у них мечты, судьба блядь, жизни, ёбаный путин. Как же мы на всех, на нас, а? Пошли, блин, снимаете. Самое такое благоприятное место. Стоите тут. Здрасте. Я знаю, да. Газ есть? Я знаю. Давай. Держите еще супчик. Горячая вода. Все, держитесь. Давайте, до свидания. Хорошо? Все, до свидания. Все будет хорошо. Давайте. Блин, как же это ужасно. Сука, блядь, не могу на это смотреть, честно. Малия по любому масса. Будет чай, значит, чай, чай. Кофе то занад, а чай, не, да. чай да чай, да. Все. Но многие просили в системе что это какое-то печенье, типа галетки. Ну, понятно, это хорошо. К этому еще ну, действительно не важно, нужны пакеты. Да, это, не важно. это хорошо, что у нас пока есть. Мы вчера раздали 500, сегодня раздали 450. То есть вот за, за два дня это 1000 вот, пакетов еще за два дня. Да. А если завтра это сказать, кинуть этот как бы клич, и то, мы сегодня в вот, Солоницевку поехали, нафасовали на 75 э, порций, потом еще чуть-чуть поможем не получили, блин, потому что выше те, кто проспался, вы, знаешь, да. такие, а шо вы, машину остановили, бьют по машине, херячат, матом вышел, вы вот, с***ли гуманитарку. Ну, мы да, ну, да, говорим о том, да. что если завтра какую-то кухню, не дай боже кухню, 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 да. то надо людей, человек здесь похоронить. У нас этих пор не не хватает. 15 машин, 15 водителей, 15 касок. Ну они ж давали, что все разъеролось. Е... Ну что, уже не есть каска, у нас, у меня одна есть. Ну, у шведа каска есть. А? Да, ну, ну, а есть есть. Так есть у всех, блядь, нет. Да у, у нет, меня нет, значит, у Влада нет, нет, у Вадика нет. Лада, нет, у нет. Пиши 10 комплектов. Блядь. И нашим родителям мы не всем раздали. Нашим не всем раздали. Только нашла детей. <клёх> Пацаны выдавали его. Вот приехали, привезли палку. Прилетели вот что чуваку надо? Приехали, развезли, все, он остановился. Страшно очень. Очень страшно. Но бороться со страхами можно только, скажем так, ну, перебаривая их в себе. Вот. На этом как-то и держишься, наверное. Но выезжать больше из города не буду. Возвращаться тяжело. Страшно. Давай. Ну мы победу. А, выше, давайте. С камерой чокнуть. Целый день ты едешь, кому-то помогаешь, тебе говорят спасибо крестят тюльпаны подарили сегодня я говорю, зачем вы мне тюльпаны женщины подаришь кому-то ну я подарил следующий она говорит дурачок малолетний мне 42 говорит дурачок малолетний бабушка подаришь кому-то я подарил другой женщине вот это держит там в полях а здесь держит коллектив сейчас на сейчас да степ бай степ здесь сегодня где, где я где завтра ну вот так, да? Я сейчас здесь, завтра, ну будет завтра, будем посмотреть. А Когда у тебя день Ты что арестуешь, я честно, аж бальзам надо. А когда у тебя держится? Так спокойно, я этого апреля. 2 апреля, так с прошедшим. Ну да, это он